показник, он подает песни, сказки, все заскужит, шумные пьяски, улыбнется, подмигнет, это праздник. Новый год! Поддержим наших детей и вспомним вместе, споем вместе эту песенку, всем знакомую, всем известную с детства. Yeah.
дедушка еще не пришел? Нет. Нет? Нет? Да. Много хлопот у дедушки на Новый год. Вот он и задерживается. Но мы все равно подождем. Что-то холодно повело. Наверное, это он к нам спешит. Почему детки такие нарядные, такие веселые? Здравствуй, снежная королева. Сегодня у наших ребят праздник. Сегодня у нас новогодний бал. Мы ждем дедушку. Какой еще дедушка? Ему 100 лет в обед. Зато я самая главная волшебница. Хоть что вам наколдую. Хотите, например, мешок подарков? Да. Нет. Как это нет? Подарки, конечно же, все детишки хотят. Разгуляйтесь-ка, метели, раздубитесь, сосны, ели. Пусть примчится злая вьюга и исполнит все желания. Кто-то прибежал, мешок одел и поволок меня. Ой-ой-ой-ой-ой! Это что за безобразие? Как так можно не уважать старушку? А? Ну, прости, Баба-Яга. Хотела я деткам доказать, что лучше Деда Мороза колдует. Пообещала им подарки. Уж какая пообещала. А вот и подарочки для ребят. Раз, два, три. Ну-ка, подарки. Поймите, сядь. Смотри внимательно. А какие озорные! Они пришли вас веселить. Ну-ка, бабы-ёшки, посмотрим на твои бабы-ёшки. Егою пугаю детишек, мол, съест, не оставит костей. Фантазии видно из ришек у вас, у пугливых людей. А я привала Ванику и истоплю, а я привала каши накормлю и дам клубочек ниток на дорожку, за что не любят бабушку-ёшку, за что не любят бабушку-ёшку. Не скрою, летаю на ступе, не спорю, скачу на метле. И все же бывают поступки похуже моих на земле. А я бывала баньку и стоплю, а я бывала каши накормлю и дам клубочек ниток на дорожку. За что не любят бабушку-ёшку?
тоже любят бабушку Йошу. Страдаю у печки одна я, за лук киргой вороша, и ноет нога костяная, а главное, ноет душа. Ведь я бывала кашей и накормлю, едя клубочек не так на дорожку. Да что ж не любят бабушку Ёшку? Да что ж не любят бабушку Ёшку? Любите, дети, бабушку Ёшку. Здравствуйте. Был я у вас в прошлом году, а в этом году поспешил, ну, немного заблудился, город вырос, детей прибавилось, вот и опоздал немного. Бывает, Дедушка Мороз. Ребят, Дедушка Мороз, мы тебе так рады, ребятки, вы учили столько стихотворений и песен. Давайте мы сейчас для тебя споем песенку. Да. Я буду очень рад, послушаю. Раз, два, три, елочка, горит! Вот
класть, Ранель. Как всегда, Новый год чудеса случаются. Но девочка, у меня веселье продолжается. Молодец, Ранель. Ну что, ребята, надо подумать. Как же мы будем... веселый танец, дедушка Мороз? Да, я очень знаю этот веселый танец, но танцевать его не умею. Ребятки, научим дедушку Мороз танцевать? Да! Научим, научим. Давайте. Я буду танец. Очень рад. Научим дедушку Мороз танцевать. Я вот здесь вот сижу. Сади, дедушка, сади, посмотри, как мы танцуем, да нет. Ты с Евой, Ева. Ева, иди к Артуру. Научите танцевать, Дед Мороз нас попросил. Мы не можем отказать, танец закружил. Ёлочка горит огнём, наступает Новый год. Приглашаем и зовём в детский хоровод. Дед Мороз, ты на рис, ребятишка, и теперь под полей покружись. Ты с мальчишками, да и девчонок смотри, не забудь позвать. И мы научимся с тобой вместе танцевать. Ёлкой, веточкой взмахни, с нами вместе закружи. Можем даже показать детский мастер-класс. Дед Мороз, становись ребятишками, теперь под полей покружись. Ты с мальчишками, да и девчонок смотри, не забудь позвать. И мы научимся с тобой вместе танцевать. И мы научимся с тобой вместе.
снежинки кусочек и нежный. Детская радость живет. А главный ты, я самый главный волшебник. Да посох у тебя волшебный. Ой, какой посох. Вот правду говорят, что посох волшебный. Да кто до него дотронется? Ох ты, глупая. Ну вот, говорю же, нельзя до него дотрагиваться, ребята. Вот и заморозилась. Будем ее размораживать или пусть стоит, как чучело здесь. Разморозим, баба Яго, ребята. Разморозим? Пусть стоит. Она что же хочет повеселиться? Ну жалко, старый ж так будет стоять. Давайте разморозим. Вьюги, прилетайте, волшебство все забирайте. Вот я жила. Жива. Жива? Жива. Значит, не тронь мой посох. Ой, дедушка Мороз, ой, прости меня. Ой, прости вот меня. Еще будешь тронуть посох, вообще не разморожу тебя. Не буду больше. Прости, дедушка. Ну что, ребят, прости. Простите меня, ребят. Прости, Бабику. Я буду добрая. Я буду. Мы тебя прости, Бабика. Тебе даем за это наказ. Езжай, иди в лес. Приведи снежную королеву, скажи, чтобы она пришла к нам на праздник. Конечно, я вам помогу, я так вам благодарна. Давай. Побежала. Давай, не побежала. До свидания. Заморозил ей коленочки.
Вчера я был у Аллочки, с ней играл я в догонялочки. Всем!